Ровно 60 лет назад Большое кольцо, а именно так в середине века называли нынешнюю кольцевую линию метро, приросло 4 новыми станциями. 30 января 1952 года запустили участок от Курской до Белорусской. Событие это примечательно не только тем, что решалась часть транспортных проблем. В столице появились две новые достопримечательности – станции Комсомольская и Новослободская. И хотя памятниками архитектуры сегодня считаются все станции кольцевой линии, эти две стоят особняком: ворота столицы и первая красавица. Юлия Богоманшина познакомилась с именинницами поближе. В первоначальные планы строительства московского метро кольцевая вообще не входила. Вместо нее планировались лишь диаметральные линии с пересадками в центре города. Однако скоро выяснилось, нагрузка на станции в центре и так слишком большая. И в 43-м, в разгар войны, решили строить Большое кольцо, продублировав исторически сложившуюся радиально-кольцевую структуру развития Москвы. Так в январе 50-го года появился первый участок кольцевой – от Парка культуры до Курской. А 2 года спустя вступил в строй второй отрезок – от Курской до Белорусской протяженностью 7 километров, соединивший крупнейшие вокзалы. Станция Комсомольская, кажется, не пустует никогда. Сумасшедший пассажиропоток, что неудивительно, рядом 3 вокзала. 60 лет назад это очень хорошо понимали. Комсомольская должна была стать самой грандиозной из всех станций, своеобразными воротами Москвы, по которым складывается первое впечатление о столице. Комсомольская кольцевая – это супергигант. Ширина платформы, высота сводов, боковые залы, центральный зал. Огромное пространство подземное, которое превышает по своим объемам в 3 раза такие стандартные типовые станции. Архитектор станции, знаменитый Щусев, спроектировал ее в неорусском стиле с богатым декором. Гордость Комсомольской кольцевой – 8 мозаик с изображениями великих русских полководцев – Невского и Донского, Минина и Пожарского, Суворова и Кутузова. Их автор – художник Павел Корин. Здесь, в подземной мастерской, он уже много лет работает над созданием серии красочных мозаичных композиций, украшающих московский метрополитен. Это был титанический труд. Гигантские пазлы собирали из смальта и ценных камней, но не в метро, а сначала в специальных мастерских в Измайлове. Вместе с Кориным работала целая команда мастеров. Все шаблоны с натуральной величину для всех мозаик он сделал сам. То есть он все это вычертил, все. Вот эти шаблоны переводили на мозаичную раскладку композиции на полу. Там же в мастерских камни и смальт укрепили на цементную основу и везли на станцию уже в собранном виде, где поднимали и приваривали к потолку. Мозаики, мраморные колонны, массивные люстры. Комсомольская похожа на парадный дворцовый зал, особенно в ночные часы. Когда нет пассажиров и после уборки, когда станция убрана, эта красота необыкновенная. Станция Новослободская носит неофициальный титул первой красавицы метро. Возможно, это и входило в замыслы ее создателей, но главной их задачей было сделать ее самой интеллигентной символом российской культуры. Ведь не случайно на медальонах изображения художников, архитекторов и музыкантов. Ее сразу стали называть подземной сказкой. И чудо, что она вообще появилась. Не было в советской Москве опыта создания витражей. Но уж очень архитектор Алексей Душкин хотел использовать их в оформлении Новослободской. Перенимали опыт у латвийских коллег и специально из Кафедрального собора Риги привезли старинное цветное стекло, некогда предназначавшееся для католических храмов. А чтобы оно заиграло и под землей, сделали подсветку. Прием был для того времени, да и по сей день, абсолютно необычный. Почему? Потому что подземная архитектура – это всегда тяжелые конструкции, тяжелая архитектура. И вдруг каждый пилон засветился. Художником на Новослободской тоже был Павел Корин. Он занимался не только витражами, но и центральным панно. Первый кусочек смальта укладывал сам Корин, а второй – Душкин. И каждый из них положил в грунтовку по монетке на счастье. Эту мозаику многие называют советской версией изображения Мадонны с младенцем. Впрочем, у женщины на панно есть вполне реальный прототип. Корин, когда увидел жену Душкина, Тамару Дмитриевну, он сказал: «Тамара, у вас лицо Мадонны». И вот когда открыли станцию, все знакомые семьи Душкина
говорили Тамаре Дмитриевне, что это она. Она посмотрела, конечно, и спросила художника, а почему женщина босая на панно? Так писали Мадон, ответил Корин. И тем самым подтвердил, что все-таки ее образ он использовал. Панно, правда, спустя 10 лет после открытия станции пришлось переделывать. Между руками младенца, где сейчас голуби, был изображен медальон с профилем Сталина. Но после развенчания культа личности Корин изменил мозаичное панно. Вместо вождя появились голуби. По большому счету, за минувшие 60 лет обе эти станции не сильно изменились. Даже бюст Ленина на Комсомольской скромно, одиноко, но стоит на своем месте. Новослободскую, правда, в 2003-м пришлось серьезно реставрировать. И тем не менее, у любого, оказавшегося здесь впервые, в глазах восхищение и архитектурой, и достигнутым 60 лет назад компромиссом между функциональностью и красотой. Юлия Богомашина, Владимир Артемьев, Сергей Сенченков, Дарья Горбузняк, ТВ-центр.